Привет, друзья! Сейчас главные новости Европы. В Германии сегодня обсуждают идею, которая может радикально изменить отношение граждан с государством. Налоговую декларацию за людей предлагаются заполнять автоматически, то есть без форм и расчетов. В Берлине это называют шагом к настоящей цифровизации. Но одновременно всплыла и другая проблема. Экономисты подсчитали, что слабая подготовка школьников уже обходится Германии в десятки миллиардов евро в год и бьет по будущему экономике, а за пределами Европы фиксируют изменения в оборонной политике ключевых стран. В Соединенных Штатах Америки Дональд Трамп предлагает увеличить расходы на оборону, а в Брюсселе обсуждают расширение оборонных возможностей ЕС. И это еще не все. Сегодня немецкая промышленность делает ставку на искусственный интеллект. Компании Siemens и Nvidia запускают совместный проект, который обещает новую эффективность в промышленности, но обратно же ставит под вопрос рабочие места. Обо всех этих последних событиях Европы коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, в Германии обсуждается модель автоматической налоговой декларации, которую само будет заполнять за граждан государства. Сегодня в земле Тюрингия в Германии инициировали обсуждение нового механизма, когда финансовое управление в отдельных случаях должно автоматически составлять налоговую декларацию для граждан, используя уже имеющиеся у ведомства данные. Инициатива возникла на основе пилотного проекта, который с прошлого года тестируется в земле Гессен, где финансовое управление Касселя уже автоматически формирует декларации для некоторых налогоплательщиков. Если, например, у человека простая налоговая ситуация, то есть зарплата, пенсия и тому подобное, ведомство само собирает данные и формирует расчет. При согласии плательщика он получает готовый налоговый расчет и ответ в течение нескольких недель, без необходимости вручную заполнять сложные формы. Такое решение рассматривает бюджетный политик от Христианско-демократического союза Майк Ковалек, который говорит, цитата, «Если государство уже имеет данные, оно должно использовать их для граждан, и это упрощает процесс, снимает нагрузку и сокращает бюрократию». Финансовое министерство Тюрингии поддерживает идею в целом, но подчеркивает, что для полноценной реализации требуется согласование между федеральным правительством Мерца и землями и технические объединения систем. Предполагается, что новая система можно внедрить в течение 2026 года и распространить не только на Тюрингию, но и на другие земли, если Ландтаг и федеральное ведомство договорятся между собой об общих правилах. Проект предусматривает использование уже существующей инфраструктуры, то есть официального портала налоговой службы Германии Элстер, через которые граждане сейчас обязаны подавать декларации. В новой модели система автоматически подготовит документацию и позволит отправить ее буквально одним кликом нажатия в приложение. На сегодняшний день около 80% жителей Тюрингии уже подают свои декларации цифровым способом, так что переход к автоматическому подходу может быть востребован. Канцлер Фридрих Мерц уже позитивно отзывался от цифровизации госуслуг, подчеркивая, что задача упрощения налоговых процедур – это часть его плана по снижению административной нагрузки на граждан и бизнес. В Брюсселе Урсула фон дер Ляйен, председатель Европейской комиссии, аналогичные инициативы в ЕС поддерживает как часть общей стратегии по цифровизации и повышению эффективности государственных услуг, которая, по ее словам, необходима для повышения конкурентоспособности европейской экономики. Следующая новость, одна из самых важных для Германии. По данным экономистов, из-за низкого уровня подготовки немецких школьников экономика страны ежегодно, внимание, теряет около 67-70 миллиардов евро. Слабые базовые навыки в чтении, математике и естественных науках снижают производительность труда и ограничивают подготовку квалифицированных специалистов. Международные тесты PISA показывают, что немецкие школьники находятся в среднем ряду развитых стран, а показатели по ключевым дисциплинам за последние годы даже снижались. Эксперты отмечают, что повышение уровня базовой подготовки всего на несколько процентов могло бы привести к значительному росту ВВП и налоговых поступлений. Канцлер Фридрих Мерц заявил, что Германия должна пересмотреть приоритеты в образовании и увеличить инвестиции в раннее обучение, языковую поддержку и цифровые навыки, чтобы сохранить конкурентоспособность на мировом рынке труда. В Брюсселе председатель Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен подчеркнула, что отставание именно Германии в образовательных стандартах влияет на общую производительность и инновационный потенциал всей Европы и требует выравнивания на уровне всего ЕС. Следующая новость касается оборонной политики. В Соединенных Штатах Америки обостряются разногласия вокруг увеличения военного бюджета. Президент Дональд Трамп предложил увеличить военный бюджет
ссылаясь на вопросы национальной безопасности. Трамп выступил с инициативой увеличить расходы, внимание, на оборону до $1,5 триллиона в 2027 году, что на порядок 50% выше нынешнего бюджета $901 миллиард. По его оценке, это позволит повысить потенциал вооруженных сил США. Трамп заявил, что Соединенные Штаты Америки должны сохранить военные преимущества в текущих международных условиях. Новый бюджет он планирует частично финансировать за счет тарифов, хотя независимые аналитики предостерегают, что такие доходы покрывают лишь часть затрат. Инициатива Трампа стала предметом жестких разногласий в Вашингтоне. Демократы критикуют рост расходов с точки зрения бюджета, а часть республиканцев поддерживает усиление обороны, но сомневаются в источниках финансирования. Такой масштабный рост военных расходов связан с пересмотром оборонной стратегии. Союзники в Европе уже начали обсуждать собственные планы по наращиванию обороны и снижению зависимости от Соединенных Штатов. Европейская комиссия ранее призывала к коллективному увеличению оборонных инвестиций, а не только к большей опоре на Вашингтон. Канцлер Фридрих Мерц в Берлине в разговоре с американским президентом отметил, что Германия увеличивает оборонные расходы и поддерживает трансатлантическое сотрудничество, при этом указав на бюджетные ограничения. Председатель Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен в Брюсселе заявила, что Европа должна быть готова к усилениям по собственной обороне, подчеркивая, что Евросоюз не должен полагаться исключительно на американские гарантии, а совместные европейские усилия в сфере безопасности необходимы для стабильности на самом континенте. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Компания Siemens и американская корпорация NVIDIA объявили о совместной разработке искусственного интеллекта для промышленного производства. Система будет помогать заводам моделировать и оптимизировать процессы, управлять оборудованием в реальном времени и проверять производственные линии еще до их запуска. Проект включает цифровые двойники фабрик, то есть такие трехмерные виртуальные модели, которые позволяют инженерам тестировать само оборудование и планировать работу без остановки производства. Пилотные тесты запланированы уже на 2026 год и в первую очередь на предприятиях автомобильной и электронной промышленности. Ожидается, что эта система позволит сократить время проектирования и снизить расходы на запуск новых производственных линий. Эксперты предупреждают, что автоматизация с помощью искусственного интеллекта может привести к сокращению части рабочих мест на заводах, где процессы будут полностью контролироваться системой. Это и повышает риск сокращения рабочих мест на предприятиях с высокой степенью автоматизации. Таким образом, мы с вами видим, что проект отражает тенденцию, когда немецкая промышленность пытается ускорить цифровизацию, но баланс между эффективностью и сохранением рабочих мест остается ключевой проблемой. На этом пока все. Вы слушали последние новости Германии. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.